Привет, с вами я, Таня Романова и сегодня мы приготовим э, вкусное какао с натертым шоколадом. У вас понадобится какао, у меня в данном случае такое варши, нафель, молоко, э, стакан, терочка. Так, и потом нужен будет э, шоколад, э, но я шоколад не нашла, и взяла такую лошадь, это шоколадная лошадь, мы ее на Новый год девочка подарили, пока я там хвост, конечно, отпустила, уже, но ничего страшного, мы ее потеряли. И маленькая лошадь, ну, естественно, еще какие-то. Так, что мы берем первое? Берем мы первое. Так, дальше. ложки, но я добавлю 3, потому что 4 это очень много. Тем более у меня тут уже мало какао осталось, потому что я пью каждый день почти. Но ничего, у меня там есть много положек, как бы баночка. Так, раз. Два. И три. Я впервые делаю какао с такой тонкой, тонкой как кружки потому что в основном вы можете три ложки вы можете четыре. Нет, я четыре. На всякий случай. Миша ничего не Так, потом мы берем кипяток, у меня он в чайнике. Сейчас я знаю, я здесь наливаю, потому что у меня течет чайник. Так. Вот я наливаю кипятка. как кофе выглядит. Надо помешать булочкой. Это еще не все. Так, потом есть молоко. Мы открываем молоко. вот сюда вот наливаем. Так аккуратненько. Вот так вот достаточно. Так, закрываем, убираем. И опять все перемешиваем. Ну, если э, пьете какао, вы знаете, что когда вот попили и потом долго не пьете, там все скапливается. Надо лично мешать, чтобы было вкусно. Так, ну, вот такой у меня красиво получилось какао теперь то, что я никогда не делала, это мы берем терку и нашу ложку. Ну, и, и, и у вас есть шкала. Надо вот эту штуку убрать. Я даже не знаю, как он открывается. Ага, потом увидел еще. Блин, а Задача, Лена. О, проще так делать. Так, тут клапаны открываем, тут клапан открываем. Так, так она сразу вот, открывает. А, так. Вот наша шоколадная ложка. А, как она вкусно пахнет, конечно, скоро уже 2015 год будет. Но у меня может почему-то еще поедешь. Он не отпустила Так. Ну, я не знаю, надо, наверное, сначала в тарелочку Я Значит, берем шоколадку. Черку я потяну на мелкой, вот, ну, и не совсем немножко, потому что сильно, нам не надо свой стакан Сейчас так сверху посыпать, чтобы было еще вкуснее. Так, я не знаю, как это делать. Упс. Я сломала шоколадку. Ладно. Я гениальный куди нахуй. Ну ничего. Нам это не понятно. Это получается такие очень прикольные крошки, и они очень дешевые. Это такие трубы, шоколадные тетки. шоколадку солнцем. Кстати, у меня через месяц, 30 ноября, будет день рождения. И это просто замечательно. У меня исполняется один цвет. Ну да-да, так мало. Ну и все, мы живем. Я еще только в самом разгаре

Надо. я думал, ну, хватит. Так, отсюда еще вот так. Как вот. меня мама учила. Блин. И просто посмотрите, вот если вам видно, сколько тут крошек, -мо! Гениальный гениальный! просто гениальный семинар, я все на пол просыпала, блин. Не, мне, до... вообще на кухню меня не допускать нельзя. Так, сейчас я, сейчас я быстро шоколадку беру. Так, а как мы убрать? Да? Ну, как ее Надо это сделать. Ну, как это делать? Так, сейчас закрою клапанный. нашу какао, но тепленькое. Так, надо еще раз помешать, потому что там уже какао у меня Так, вот у нас крошки маленько со стен. Сейчас мы их соберем. Они такие тоненькие, мелкие. Сейчас. Я и вот наверх. Это будет очень красиво, оригинально и замечательно. Ну, во-первых, у вас не нравится. Вот у меня получилось. Ну, как вот вам показать? Я даже не знаю. Это. Вот получилась у меня такая красота. с Ну, раньше была какао какая какао, сейчас шоколадом прям такого вкуса прям. У класс. Ну ладно, пока с вами я была Таня Романова, до новых встреч.